Привет, друзья! Короче, сегодня я вам расскажу о том, что у меня, воняло в салоне солярой. Короче, определил я, что из-под управляющей форсунки, я думал, что из-под управляющей течет здесь на стыке, там где стаканчик и верхняя часть. Короче, залил эбоксидкой, поставил. Все равно оно течет. Мне сказали, что течет с-под проводов. Я выбил этих два колышка, взял фрезером, пропил и сделал, выбил этих два колышка, залил эбоксидкой, но заднюю часть пластмасски не вытащил, забыл, залил, запаковал, поставил, все равно течет. Высмотрел видео у одного товарища, что, надо все полностью разбирать. Я разобрал. Снял опять форсунку, разобрал, отломал провода под корень. Ну, взял, припаял, сейчас не знаю, видно будет или нет. Вот, красный и черный проводок, маленький, тоненький, припаял, его залил все эбоксидкой. Но в тот момент, когда я зачищал контакты, есть вероятность, что я повредил обмотку, потому что я видел, что-то как медь, типа я ножиком зачищал, как медь. Вот, поставил и пропала тяга, то есть такой вроде ее кто-то за жопу держит. Померил сопротивление, там было 0, по-моему, 0,30 килоом. Поехал на разборку, вот купил форсунку за 800 гривен, померил, на ней 0,95, что-то такое. Это нормальное сопротивление, то есть даже больше, чем надо. Сейчас буду устанавливать форсунку и проверим, как она будет ехать. Все, поменял я форсунку, поставил ее на место. Блин. И цю прижав впускным коллектором. А вот моя старая. Сейчас будем проверять, как она будет ехать. Вот проехался сейчас на заправке, еще проеду, сниму. Да, результат хороший, то есть чувствуется, даже лучше она едет, нежели на старой форсунке. Все-таки, так что если такое ощущение, вроде ее тянет кто-то за жопу, когда вы газ даете, или она такая тупая, то это быстрее всего форсунка управляющая. Вот я поменял, все четенько стало, даже лучше, чем было.